Здравствуйте, уважаемые садоводы! Как ни странно, в 2024 году видео про Логан под названием «Как устранить стук подвески Renault Logan» набрало больше всего просмотров, чем все мои фильмы про садоводство. С одной стороны, как-то это интересно, людям больше походу, чем садоводство. Итак, хочу продолжить тогда эту беседу, чтобы, может быть, поставить кому-то правильный ответ на все вопросы, касаемые подвески, задней подвески Renault Logan. Смотрите, пожалуйста, наслаждайтесь. Здравствуйте, уважаемые логановоды, сандероводы. Итак, переходим к поиску и устранению неисправностей. Значит, первоначально от стука в подвеске я думал, что виноват вот этот вот пластмассовый локер. Я его снял. Стук не ушел. Потом я думал, виноват на амортизаторе чехол, пыльник. Я поменял. Я вообще снял. Стук не ушел. Потом я думал, что это сама стойка, сам амортизатор хлюпает. Я поменял. Стук не ушел. Потом я грешил на, как он там называется, колдун. Где он там? Там вот он. Колдун. Его не стал менять. Вон он. Вон он. Его не стал менять, просто его разобрал. Смотрю, там пружина сломанная. Это отдельный, я фильм сниму про колдун и пружину. В общем, стук не ушел. И вот сейчас. Потом-то я, конечно, устранил, но сейчас я просто для всех покажу, как это все сделал. Да, когда менял стойки, я фильм один снял уже, что там стойки тоже, нижнее крепление стойки амортизатора. Вот это вот. Там тоже проблемка такая. Но так как она была затянута сильно, она не особо и хлюпала там. А стук-то как будто прямо вот глушитель болтается снизу днища. И так, что нам надо будет? Нам надо будет вот такой ключ. Это для, по-моему, для девятки раскручивания амортизаторов. Или для классики. Уже не помню, где-то взял. Ну, короче, в автомагазине Ралли взял такой ключ. Вот этот нам надо. И ключ, ну, как всегда у всех французов, у них все нестандартно, на 16. Ключ на 16, вот такой рожковый. Здесь что делаем? Просто-напросто опускаем, покуда можем, вот этот вот чехол. Ну, кто-то хочет снимать его, я не знаю, для меня это долго. И вот, удерживая вот эту верхнюю гайку, вот она накидывается. С барашком крутить вот эту гайку. Еще нужна дорога с кочками. Но этого, я надеюсь, в российских гаражах навалом. Дорога с кочками, чтобы ехала, чтобы ее трясло, чтобы разные были и выбоины, и наоборот кочки. Чтобы разные были. Чтобы на всех, как говорится, режимах проверить, будет хлюпать амортизатор или не будет хлюпать амортизатор. Верхний ключ держим, а нижнюю гайку крутим. Вот таким макаром. Но это надо при движении, чтобы кто-то ехал по кочкам. И вот именно находить такое положение вот этой гайки, чтобы не хлюпала подвеска, чтобы амортизатор не хлюпал. Что, Дим, поехали по кочкам. Вот он, этот стук. Как будто сзади глушитель болтается. Вот эта гайка практически полностью затянута. Если вот так вот пальцами смотреть, то вот как раз вот чувствуется, что это вот именно тут звук. Через пальцы можно прощупать.
есть вот это вот так обычно вот затягивают амортизаторы, когда вот меняют их. И вот этот стук, вот он как раз вот такой и появляется. Сейчас будем потихоньку откручивать эту гайку. Держи. В какой-то момент мы начинаем слышать, что стук начинает уменьшаться. Чтобы ничего не гремело. Вот стук такой резкий уже ушел. Резко уже такого стука нету. То есть удары пропали. Держи еще, держи. С правой стороны тут посложнее чуть-чуть. Пришлось клипсу снять сверху. И этот болт. Даже кочки пошли посерьезнее. Уже даже я болтаюсь тут в багажнике сидя. Но стука нету. Серьезные кочки такие пошли, а стук ушел. Вот если в Сандере-то так можно еще сделать, то есть я залез в багажник, водитель, у меня есть плохая дорога и 2 ключа. То есть в Сандере это можно отрегулировать. В Логане я не знаю, как будет себя чувствовать тот, кто будет крутить гайки. Ну, значит, потихоньку надо будет их откручивать. Все, стук. Ну, еще чуть-чуть. Я сейчас еще попробую уменьшить его, откручивая гайку. Если не получится, держи. Если не получится, то верну в это положение. В принципе, он меня уже вполне устраивает. Еще чуть-чуть откручу. Вот уже даже видно, что не начали ходить друг относительно друга. Ну, чуть-чуть надо завернуть, чтобы все-таки не такого болтания не было. То есть она прижимается то к нижней, то к верхней части, но через резинку. Но стука по-прежнему нет уже. Все. То есть затянутая гайка по самой не хочу, она как раз и дает вот этот вот звук удара в задней стойке. Вот сейчас нету звука вообще никакого. Дорога-то такая. Слышно, все вполне нормально. Примерно вот как можно понять еще. Вот при езде шайбу вот эту можно прокрутить вокруг своей оси. То есть она и не болтается, но резиночки начинают тут работать. То есть это вот примерно такое положение, как вот надо. И стука нету. И амортизатор не хлюпает, не болтается. Все. Еще можно вот узнать этот стук, не этот стук. Вот он такой вот. Если вот по нему стучать по стойке, вот прямо звук такой именно, какой вот меня бесил 4 года. Все, спасибо, уважаемые автолюбители, хотел сказать, садоводы, за внимание. Всем мира, добра, ну и ровных дорог